Добрый день. У меня такая ситуация. Приехала девушка со стуком. Оказался у нее стук в подвеске. Долго не могли разобраться в чем, но потом, слава богу, выяснилось. У нас идет стабилизатор поперечной устойчивости передней подвески. И он у нас фиксируется там в такие напрессованные втулки на него от осевого перемещения. Видать, что-то с этими втулками произошло, либо опрессовка, либо что ушло. И они у нас сместились по краям, и стабилизатор стал гулять до такой степени, что он сместился в одну сторону и стал тереть лонжерон. Раз долбит в одной стороне, потом он смещается и начинает долбить в другой стороне. Сейчас постараюсь я увеличить, найти. Вот видите, еще одно смещение. То есть, когда она приехала ко мне, оказалось, что стабилизатор, вот натерла где его, он у нас прям в лонжерон вот здесь уперся и стучал. И вот такой дефект я вижу первый раз за все время, что что-то произошло у нас. Втулки у нас сидят плотно, и стабилизатор от осевого перемещения у нас он фиксируется вот такими вот втулками. Нужно смотреть, что с этими втулками. Видать, произошло ослабление их, и не стали они просто фиксировать стабилизатор от смещения. И поэтому происходят такие стуки здесь. Сейчас будем вымерять, замерять. Вот здесь практически кольцо уже на сгиб ушло. Сейчас попробуем его монтажкой туда выстучить назад в исходное положение. И будем выставлять его. Приварим, если оно приварится, и собирать. Здесь тоже уже настучало, набило. Вот так. Здесь сейчас наблюдаем вот такую картину, когда у нас уже стерто такой пятак. Колеса демонтировали. Сейчас будем подстукивать вот эти вот втулки внутри, чтобы здесь сделаем одинаковое расстояние между лонжеронами, и будем пробовать их приварить, потому что они просто там напрессованные и должны фиксироваться, но они не зафиксированы, и поэтому у нас такая ситуация с ними, необычная ситуация. Вот хочу как-то заснять, чтобы вы видели, что эта втулка у нас идет. Смотрите, у меня просто с одной стороны мой драгоценный папанька держит, а я буду сейчас пробовать сбивать ее и засаживать. Я подержу. Не получится. Вот смотрите. Все. Вот получается, она у нас сместилась где-то около 2,5 сантиметров в сторону. То есть просто она из чего сделана. Мы сейчас попробуем, конечно, если она из металла, приварить здесь, чтобы они у нас не смещались. А если не из металла, то это будет проблема, конечно. Нужно что-то будет вытачивать, снимать и колхозить. Вот так. Вот проблема, ребят. Так, ну и сейчас у нас будут методы устранения данной ситуации. Здесь вот прям хорошо видно, что у нас расстояние сейчас появилось. Я отодвинул его от лонжерона. И здесь также получается левая и правая сторона. Нужно будет приварить, получается, точки. Вот эти вот втулки, которые напрессованные, кольца на стабилизатор, они алюминиевые. Ничто с ними не сделаешь, и они просто опрессованы, обжаты. Поэтому вот в этих местах, вот здесь, да, нужно будет просто где-то привариться, сделать капли, чтобы они не смещались, эти кольца, и будет все в порядке. Стук уйдет, непонятный, появляющийся и пропадающий. И все будет хорошо. Почему снимаю видео? Потому что, прям я первый раз на своем веку так встречаю, потому что, может быть, мало опыта, но это новый автомобиль. Nissan Qashqai.